Сказочный лес. Сергей, он пошел сливаться с деревьями. Ты слился с ними? Помаши ручкой мне. Не хочет он мне ручкой махать. У нас там, где мы живем, нет ни капли снега. Абсолютно тепло. Достаточно мрачно. Чуть-чуть в горы. И вот такая красота. Даже сильно подниматься далеко не надо. Полная парковка машин. Все кататься примчались. Вот они саночки покупают, чтобы раз, два раза за зиму прокатиться. Абсолютно туман внизу. Такой мини-пикничок. Молодцы, цистерна солевой, шашлыком пахнет. Мясом жареным. Как я рада, что у меня нет этого снега постоянно. Что для того, чтобы его увидеть, мне надо куда-то приехать. Это просто счастье. Вон там, Шварцвальд в тумане. Красота.